Vous êtes avec nous sur Cabal Vision HD. L'arbitre passe beaucoup de clin d'œil à cette équipe. Où se fait qu'il a une poussière sur le face en fait. Nous sommes en présence de joueurs de talent aujourd'hui, Bob. Ah, il fait soif tout d'un coup. N'est-ce pas, Bob? Ah, bah oui, Jim. Les Bloodvisor Girls font leur tournée. Ça me rappelle à quel point la Bloodvisor et la nouvelle Bloodvisor Bright sont rafraîchissants. Tout l'arôme de la bière sans l'arrière-goût toxique. Il va sans dire que toute corrélation avec d'éventuels contrats de partenariat serait purement fortuite. Ce soir, les forces en présence sont très inégales, mais ça nous promet du spectacle. Bob est tout excité, n'est-ce pas, Bob? Je frétille, Jim. Je frétille. J'adore les matchs déséquilibrés. Ça gicle de partout. Так. Кто на лост-то пойдет? Так, ну ты, допустим. Quelqu'un pour taper le carton? Ah, c'est que je m'ennuie, là. Qui connaît les règles du Nurgling Massacreur? Qu'est-ce que t'as enregistré sur ta Wizmo Box, à part de vieux matchs de Blood Bowl? Je suis accro à Game of Gnome, la série d'HBOuille. On ne sait jamais quel nabo en bagousé les auteurs vont tuer dans d'atroces souffrances. C'est un brutal! Ensuite, j'ai du Docteur Flux, un voyageur du temps infecté par la pourriture de Nurgle qui se promène dans l'histoire et contamine tout le monde. C'est du bon, mais c'est un peu capillotracté parfois. Ah
Ух ты, блин. Вот ничего себе. Il s'acharne sur ce pauvre joueur comme des halflings autour d'un sandwich. Il va se faire aider, cette espèce de... d'assister. Ce joueur est un vrai boucher. D'après Samio, il fait aussi de l'animation pour les goûters d'anniversaire. Un adversaire à terre. Ça va faciliter le travail de l'équipe. Bravo! L'arbitre regarde ailleurs. C'est pas mal, allez-y! Oui, mais j'ai entendu dire qu'il ne pouvait plus enfiler ses chaussures tout seul. Toracon, je sens que ça va me plaire. Yeah.
terre et ça devrait être visible. C'est un sale quart d'heure. Je parie 5 pièces d'or que ça se passe par un coup de botte en pleine face. Ouais. Quoi de mort vivant, Bob? La mort, c'est parfois mieux, mais souvent pire. On fait la force, comme on dit. L'attaquant bénéficie de soutien. Ah, c'est le genre de cicatrice qu'on garde tout le reste de sa courte vie. Ладно.
Si il est discret, il passera peut-être inaperçu. Так, значит он... Au secours de ce joueur, ça va faire mal. Le sang va couler. Mais pourquoi est-il aussi méchant? Ce joueur va se prendre un coup dessus, en dessous de la ceinture. Je crois qu'il ne va pas le ménager. L'arbitre expulse un joueur. Va falloir qu'il intègre le PPA après le match. Le PPA? Le programme de protection des arbitres. Les fans sont furieux. Шикарный матч.
Est-il vraiment raisonnable de lui marcher sur le cou avec des bottes cloutées? L'arbitre a dû tourner! Un peu plus raisonnable! Ça cherche clairement le corps à corps. J'aurais du mal à démêler ce patras. Cette formation permet d'avancer sans trop de risques. Ça va être dur de leur arracher le ballon. Ça sent la bonne grosse empoignade! Vicieux qui roule dans les orbites, ça ne trompe pas! Il va rester dans les vapes un bout de temps! De comment...
tellement un vieux spectacle traditionnel d'Estanie. Ouais, je connais, là, tout. Attends, mais qu'est-ce qui se passe là-bas? On dirait que le marchand de sable est passé. Faites attention à lui, c'est un escroc de première. Il lui tombe dessus comme un halfling sur un bon gueuleton. C'est maintenant à l'autre équipe de jouer. Il faut en découdre mano à mano, Bob. Ah, pour ça, il faut se rapprocher jusqu'à sentir la laine de l'adversaire et voir les insectes coller entre ses dents. Ce joueur tente le tout pour le tout. Une esquive ratée débouche sur un turnover. J'ai l'impression qu'il a l'air un peu sonné.
le joueur trébuchant sur le terrain, il finira dans les tribunes. Et connaissant les fans de Blood Bowl, ce serait une très mauvaise idée pour lui. Je crois qu'ils attendent le ballon là. Ou alors, ils tapent à discuter avec les spectateurs. Le joueur pourrait faire se battre entouré. Aïe. Ouh, c'était pas beau à voir. Maintenant que le compteur est débloqué, le match peut enfin démarrer. Si j'étais Mikao, est-ce que je voudrais revenir dans le match? Ça m'étonnerait. Ils effectuent l'engagement. Maintenant, il va falloir tenir en défense. Так, ну чего там, блин? Жалаги начались, блядь. Так, надеюсь, не у меня.
Нет, я свой стрим вижу. Так, слава богу. Отпустила. Так. Ты все-таки сюда пойдешь. Так, вообще похуй. Что там ты? Так, еще герой. Ну, не того, что ждали. Так, так, вроде три, да? Насчитал. Куба. Нет, не три, бля. Потому что, да. Потому что надо кого-то дрюкнуть. Так, ну ладно, давай. В тебя начнем. Il s'est fait couper. C'est bien comme ça que disent les jeunes de nos jours, non? Так, не три. Suffira-t-il à prendre le dessus? Так, нокаут это, конечно, хорошо. Так, вот это другой разговор. Так, нужен ли мне тут СПП на молодого козла? Чисто так ради выебона. Хуйней занимаюсь, вот честно, бля. Чисто для контента, ладно. Так, не встал, да? И там не встал. Так, на лос идут красивые. Да, придется на лос красивым идти и молодым. Так, кто мяч-то понесет? Так, облести гор сможет. Да, скорее всего, он и понесет его. Да. Ты, понятно, помогать будешь? Так, где у нас горды? Так, ты тут не нужен. Так, блиц, все тут. Если только раз, два, три, четыре, пять, шесть. Плюс ход дадут. Ладно, хер с ним. Да. Тебя, дружок, мы клашой покатаем по максимуму.
J'ai déjà joué sur ce terrain, Jim. Si je me souviens bien, on avait perdu. Enfin, perdu le ballon, quoi. Pas moyen de le retrouver sous tous ces cadavres. Ah, j'avoue, j'étais de sale humeur. Ну, как я... Плюс снэп. Ну, там товарищи, как бы. Там будет двойной блиц. Хотя, ладно. Протолкнуться-то я не получится у меня, да? Если только подставиться. Хотя с другой стороны, тогда ты отходишь. Так ударили, здесь клетку заняли, этот сюда, ударили, ты когда, и этот фасистый, ну да. Главное, чтобы кубы были нужны. Да. Главное, чтобы были нужные кубы. Tiens, suffira-t-il à prendre le dessus? Tous ces joueurs qui sont sortis. Ah, si ça continue, le syndicat va les blacklister. Le match commence à être un peu déséquilibré. Ça sent bon l'anéantissement. Va y avoir de l'hémoglobine. K.O. Так, ну так получше будет. Я думаю. Так, тут к мячишке подойдем. На случай, блядь. Всяких там даджей. Так, здесь так. Пробует хорошо. Так, не хотят мячик, ясно. Козлятки в мячика не хотят. Горда-то подведи. А, там, бля, силовой, ладно. Так, мы выжили. Чё-то какая-то хуета пошла. Не, реально, какую-то хуету играет. Братиш, ты хуету играешь. Нереально. Ты не смей со мной играть. Que faire?
contre un adversaire cornue. Tu vises entre les deux yeux. Parfois, j'aimerais qu'un dieu du chaos me fasse don d'une main en forme de marteau. Tes mains sont déjà très semblables à des marteaux. Так, всех немножечко побьем. Прям самую малость. Так. Ну, по-хорошему надо отходить. Или не подходить. Ладно, потерпим здесь удар без блока. Так, молодец. Козлик бежит. Да. На это я и рассчитывал. Не блин, чтоб СМБ был. Так, ну чё думаем, о чём? Клёво, ладно. Так, стам. Не более. Так, ладно, попробуем пожадничать. Допустим, блиц так, даже не так, а вот так. Что, рискуем занести прямо сейчас? Типа здесь пас, вернее не пас, а вкладка. Хотя меня ничья устраивает, меня устраивает победа, ничья и поражение, в принципе, меня тоже. Ничего не дает. Блицевать он будет в Каннут, если я тут побегу вперед. Ici,
histoire de meubler. Oula, quoi tu penses, Bob? Je me demande ce que je vais grailler pour midi. Никогда тряпками не были. Le ballon parvient à destination, l'attaque peut continuer. Никогда, блядь, не были тряпками. Une circulation de balles comme on n'en voit pas souvent. Доджем мага. Так, один встал. Так, наш встал меченосец, да? Отлежался, блядь. Так. Уизлос. Уизлос, да. Уизлос вот такой. Так, и здесь практически без изменений, только по центру. А, козел силовой. Все. Если проигрываешь, проигрывай красиво. Так, просто ясно, что погода ясна. Когда будешь убивать, нет? Так, хорошо. Странное, конечно, разбитие. Так, Серна у нас болеет. Ну, вроде ничего, обошлось. Так, отнесу. Угу. Ничего на свете лучше нету. Да, ожидаемо. Наши козлики боевиты. Так, что у нас тут? Есть. А, хуя. Думал, сюда гарда воткнуть. Ладно. Делаем вот так тогда. Joueurs
faire aider cette espèce de... d'assister. Ce joueur va se prendre un coup dessus. Tac, je vais t'en voir. Да, больно много насуют. Да. Так. Так, стоп. Так, встает. Вот он, блин, сюда. Усложнить жизнь. Нихуя не усложняет слаб. Ну да, блядь, овощной маг, хули. Овощи маг. Угу. Типа гениальная игра, давай. Угу. Посмотрим, блядь. Недержание, нахуй. Так, все пробежал. Раз, два, три, четыре, да? Раз, два, три, четыре. Два ГФИ. Comme disait Jérémy Cool, la victoire revient toujours aux plus compétents. Du ballon, la zone d'embut est en vue. Хорошо, хорошо, хорошечно. Так, чего у нас тут? Два. Так, лагать начал, бля, перегрелся. Так, ну пока хорошо все. Один ворот! Это
он убегает, но как бы, ладно, не шибко далеко. Так, блиц будет с КФИ. До подбора, да? А, не блиц. А должен был быть блиц. Я вот нисколько не сомневаюсь, что там должен был быть блиц. А вот здесь вот блиц нахуй не нужен. Здесь должен быть подбор и уход, и все. Без всяких трат, блядь, очков действий. Че, придется опять, блядь, ГФИ кидать. Ладно. Так, он две головы лицует сюда, раз, два, три, четыре, пять. Ладно, лучше я пускай он. Так, там такл. Как ни крути, там придется ему использовать свои две головушки. Контраси здесь не прокатит. Хотя прокатит, ладно. Так, привет, Стокер. Привет, Алекс Гус. Всем добрый день. Кому как нах?
козлик неправильно встал у меня, да? Ну, не последнее, крайнее в этом сезоне. Так. У нас рерола нет. Как и заносящего, да? Так что в первую очередь отходим вперед. Так, вон того братюню надо освобождать, чтобы он забежал. Так, ну двойка нас устраивает. Так, связующее звено в первую очередь. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. ГФ и придется кидать, да? Придется кидать ГФИ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Может оттолкнуть нас, да? Так, ладно. ГФИ прошло. Ладно, не буду я нах. Происпользовать. Есть у него там блиц нашего забегающего. Возможно, вот не стоило бить там. Так, ладно, было близко. Может, козлу стоило вот этого подвести, освободить воина и воинам побежать в мяч. Ой, в мяч, в этого, в заносящего. Малька повалил бы. Ладно. Мне тоже везло, так что нормально. Заносящий, блядь, не встал. Так, лежачего я его протолкну, толку ноль. Пап-пап-пара-пап. Ну, блиц у нас один, очевидный.
Тут как бабушка велела. Да, три куба. Ладно, пас тебе сделан, у тебя есть про, если что прожмешь. Просто не хочу ГФИ кидать. Он тут не встал, так что он не занесет. Здесь, правда, по хуям дал ассиста второго. Я постараюсь покачаться. Хотя он может, блин. Допустим, этим забежать. Да занесет хуй с ним. Блять, вот этот ебаный автопуть, конечно, блять, порой. Я чё, животное? Бац, нахуй, противоход. Вот здесь надо было блицевать, не выделываться в эту, в более красивого. А, ну да-да-да, хорошие денежки. 30 дали, 30 взяли, ага. Вот это хорошо. MVP тоже классный. Ну, по крайней мере, у нас. Так, у нас Козлик умер. На ГФИ. Ой, на Даджи. Возможно, стоило его полечить. Так, 10, так, 13, 15, 21, очко, блядь. Так, броня 25, травма 52, потери 50. Так, у нас броня 50, два раза больше, да, с травмой. Получше. Потери тоже 50. Мы могли вообще не играть эту игру. Типа договориться о ничьей и все. Как говорится, и волки сыты. Если бы я даже проиграл, я бы все равно бы остался в мышке. Запись.